29 листопада жовтовоцька делегація вирушила до Дніпропетровська, щоб прийняти участь у заходах реконструкції битви за Дніпро. Знімальна група телекомпанії Жовтіводи теж стала свідком цього масштабного заходу. Жовтовоцьку делегацію представляли творчі колективи Будинку культури родина, солісти Анатолій Черкащенко та Анатолій Тірєнтів. А також учні промислового коледжу, експонати часів великої вітчизняної війни надав жовтоводський історичний музей. Жовтоводці показали інсталяцію часу відпочинку солдат на фронті, їхній воєнний побут, кухню та дозвілля, творчість воєнних років. Бавши 70-ту річницю визволення міста від фашистських загарбників, а сьогодні представляє солдатський в перерві між боями. Я думаю, що мої колеги краще засобом мистецтва передадуть нам і нас, і солдатці, і події, і солдатські духи, які налаштовані тільки на перемогу. из винтовки! Ай, молодец! Молодца! Ай, Ай да Джорки! Ай, да молодец! Спил. Ай, да Василий! Вот герой наш, ты, Василий! Молодец! Командир Ведневиня, сержант Комков! Кто стрелял? Рядовой? Тёркин, да, да, да. Есть, товарищ генерал? Разгенерал генерал прибудет зі штабу. Товарищ генерал, разрешите доложить. Второе отделение, четвертое батальон. Отставить! Есть. Кто стрелял? Покажите мне этого героя. Я, красноармеец Василий Теркин. От имени правительства и партии награждаю тебя орденом Красной Звезды. За доблесть и меткий выстрел. Служу трудовому народу. Вот значит и какой. Богатырь, орел, ну просто воин. Вот что, Деркин, на недельку можешь с орденом домой. На недельку мало сроку мне, товарищ генерал. Как так мало? Почему? Потому трудна дорога нынче к дому моему. Смоленский я. Понятно. Дело с отпуском табак. А ну-ка, где твоя деревня? Покажи по мне. Это можно. Вот он Днепр. А вот мой дом. Вот что, Теркин. В одиночку не резон тебе идти. Потерпи уж. Дай строчку. Нам с тобой по пути. Отпуск за тобой. Прошу учесть. Понятно. Есть. Ну, удачи вам, бойцы. Вот ты вышел с позаранку, глянул, под тебя и в дрожь. Труд немецких тысяча танков. Тысяча танков, ну, брат, приво. А с чего мне врать, дружище? Рассуди, какой расчет. Зачем же сразу тысяча? Хорошо, пускай пятьсот. Да. Ну, 500 скажи по чести. Не пугай, как старых баб. Ладно, что там, 300, 200, повстречай один хотя Это вообще, то да, Встречай, не хотя Да, Да, встречали бы. Что ж, в листовке воздух точен. и беги в кусты там хлеб. Танк он с виду бросит очень, а на деле кух и слеп. кто то да. слеп. Лежишь в канаве, а на сердце война. Вдруг как сослепу задавит, ведь не будет ни черта. Как не знаешь, не толкуй. А еще сабанту может в голову ударить или попросту в башку. Пока еще не знаю. Вот у нас был один парень. Дайте что ли табачку. Ай, да эти речи в жизни наши уже траплялись не раз. Хоть бывало, на московах даже в каши потраплял. Попадай и скинешь ложкой. А как тебе, то мертветь. Осколки в каше? Ой, даешь? Земля что-то печь лица. Нет, ребята, петь пора. Начинай, дружище. А я на нежней поляночке тупою выхнул, бруд, на тальеночке, играет про любовь. О том, как на ночи жаркие подружка и проводил, какие полусокие красивые тальени, игра играет на Бята яночка сама, отом как черноглазая Я Свела с ума Играй, играй, рассказывай Больта, яночка сама, О том, как черноглазая Я Свела с ума. Вот так вот веселую давай. Эх, жаль, лету стуку, Кабы бы стук, кабы вдруг мощенный круг, сапоги как бы отбросить, кабы бы туфли на каблук, припечатать так, чтоб сразу каблуку тому каю. Отделение 4 роты 2 батальона. При, прими инструкции по форсированию Днепра. Памятка бойца при переправе через Днепр. При подходе к Днепру необходимо соблюдать полную тишину. Не бряться металлическими предметами, не зажигай спички и не кури. Садись в водку только по команде командира. Вперед! За Дніпро, за повне освобождення родної України анімецька фашистських захвачі, президент України Віктор Янукович привітав учасників реконструкції та відзначив державними нагородами ветеранів Великої вітчизняної війни, які брали участь у боях при форсуванні річки Дніпро. Сьогодні ми всі в місті відпочаємо важне в житті країни і нашого прославленого краю. 70-летие освобождения города Днепропетровск от фашистских захватчиков. 6 ноября мы торжественно будем праздновать 70-летие освобождения от фашистов столицы Украины, города Киева. Убежден, что все мы вместе достойно отметим величественный подвиг освободителей убежден, что потомки никогда не забудут этот величественный подвиг. Благодаря трудовому подвигу и таланту жителей Днепропетровщины в жестких условиях военного времени началось восстановление хозяйства региона, в первую очередь его базовых отраслей – металлургической, транспортной, энергетической. Украина всегда по праву будет гордиться вашими дорогие ветераны, трудовыми достижениями, в результате которых Днепропетровщина возродилась из пепла и руин, стала одним из мощных научных, индустриальных и культурных центров государства. Вы и сегодня в строю. И уже этим добавляете нам энергии и воодушевления, веры и уверенности. Своей мудростью и опытом вы помогаете строить независимую Украину, воспитывать молодежь настоящими патриотами родной земли. Мы перед вами неоплатным долгу Наша обязанность охватить всех ветеранов войны особым вниманием, надлежащей социальной защитой и медицинским обслуживанием. За последние годы мы реализовали... Ряд мероприятий, направленных на повышение социальных стандартов для ветеранов войны. На 49% повышен средний размер пенсии участников войны. В 4-4,5 раза выросло пособие ветеранам войны ко Дню Победы. Особенное внимание уделяется инвалидам войны. Размеры их пенсий за последние два года выросли более чем на 40%. Я выражаю вам своє глубокое уваження від всего серця. Желаю вам здоров'я, добра і довгих лет життя. Честь вам і слава у реконструкції історичних подій битви за Дніпро взяли участь 26 клубів реконструкторів із України, Росії та Білорусії. Понад 170 одиниць техніки було задіяно під час реконструкції історичних подій, зокрема, 50 одиниць військової техніки часів Великої вітчизняної війни, танки Т-34, німецький танк Пантера, німецький бронетранспортер Ганомах, радянський бронеавтомобіль Ба-64Б, БМ-13 Катюша, польові і зенітні гармати періоду війни. У реконструкції була задіяна також і сучасна військова техніка, понтонно-мостова техніка, бронетанкова техніка БМ-2, БТР-80, артилерійські системи Смерч, Град Ураган і засоби протиповітряної оборони ЗРК Оса ЗУ ЗУ-23-2 у повітряному бою взяли участь чотири літаки. Реконструкція форсування річки Дніпро розпочалася передовими загонами, до яких згодом підключилися і головні десантні загони Червоної армії. Бітва за Дніпро – це ряд стратегічних арацій 46-ї армії гірала Глабоєва. Ключову роль на свой водні почали з советського Союзу. народу, будь там народный Гал Д1 поддерживал высадку и захват польского водителя в средстве под жесточайшим огнем фашистских войск. Они отсылали свои лучшие милары наши подписанцы и самый урон перенаправляющимся силам пиццы. Сегодня

на правом фланге Тот факт, что за успешное форсирование 1943 года Пинска из района села Ауды начали наступать части 46-й армии. Главнокомандующего Об освобождении города Днепропетровска.